во времена, когда мы живем в преддверии гражданской войны, мы, украинцы Востока, наблюдая бездействие власти и абсолютный саботаж силовых структур на местах, чувствуем себя здесь беззащитными перед сепаратистами и оккупантами. Понимая это, мы берем на себя миссию освобождения всего Юго-Востока от оккупантов в лице диверсантов, так называемых «зеленых человечков» и предателей-сепаратистов. Любое покушение на, территори на территориальную целостность нашей страны нами воспринимается как преступление против украинцев. Любое содействие оккупантам нами воспринимается ничем другим, как и предательством. Благодаря нашим действиям в Харькове сегодня невозможный сепаратистский шабаш. Более того, наши партизанские отряды уже действуют и в Крыму. Сегодня в Симферополе был сожжен офис Путинской партии Единая Россия. Всех, кто думает, что сюда, на восток, приедут эшелоны Бандеры Солевого из Тернополя, спешу разочаровать. Большинство из нас являются выходцами из Востока. Мы с вами живем здесь. Мы ваши соседи. Живем в одних домах, ходим в одни больницы, мы воспитываем ваших детей. Мы скупляемся ваши в ваших одних магазинах. Наши дети гуляют с вашими детьми в одних дворах. Просто мы считаем, что свое будущее мы должны оставить в борьбе, что никто его нам на блюдечки не принесет. И мы надеемся на поддержку всех украинцев Востока и Юга. Да. С вашей поддержкой мы выгоним из наших городов врага того, кто решил, что нас можно прийти и просто так нас поработить. Теперь под подкровом ночи в наших городах будет вершиться справедливость. И враг будет разбит, преступник будет наказан. Отдельно хотелось бы заметить, что нам не интересны подачки коломойских и других олигархов. Мы это делаем не ради денег, не ради зарплаты. Мы это делаем ради будущего наших детей. Высшая ценность для нас есть – это Родина, правда и справедливость. И за нее мы не пожалеем. Ни средств, ни времени, ни жизни. Слава Украине! Героям слава!